Всем привет! Сегодня хочу поделиться с вами своими лекарствами, которыми я обычно лечусь. Вот, к примеру, от кашля я применяю пармелию, принимаю пармелию. Она очень классно убирает кашель. К примеру, есть средства, которые подавляют кашель, а это лечит кашель. То есть она лечит верхние дыхательные пути. Вот. И детям я ее даю, к примеру, 2-3 дня уже кашель легче. Ну, смотря, конечно, какой. Вот. Также я, когда болею, я принимаю витамин С. Вот такой вот витамин С от компании Viva. Принимаю его вместе с витамином Е. Это очень поддерживает организм, быстрее намного выздоравливаешь. Также при болезнях или вообще для профилактики раз в 3 месяца я беру ферталь. Вот такие вот бактерии, которые селятся у нас в кишечнике, в носу и участвуют для жизни, важны для жизнедеятельности разных органов, вот, разных процессов. Вот это как бы 3 моих основных средства и все. Антибиотики я не принимаю, потому что считаю, что они убивают микрофлору абсолютно всю. Но на самом деле так и есть. Они убивают вирусы, бактерии и убивают полезные бактерии, которые нам просто необходимы. Вот. Такие вот простые средства. Все по инструкции, то есть у каждого есть инструкция своя. Таким образом и принимаю. Вот. Если вам была полезна эта информация, ставьте лайк. Пишите какие-то вопросы, возможно, на какие-то другие темы или что-то подобное из лекарств. Отвечу, обязательно сниму видео. Всем пока, всех обнимаю вот так крепко-крепко. Всем пока.